Случилась эта история в то лето, когда несметная армия хуннов вторглась в пределы хана Алтая. Командовал армией вторжения младший сын Шаньюя, богатырь, красавец Куаныш. Был он молод и силен, красив и удачлив в бою, у него была непобедимая армия. Он горел желанием завоевать для отца новые земли и новые народы. Его ничто не могло остановить, но однажды на берегу Золотого озера Алтенкёль на утренней заре он встретился с красавицей Куманай. Когда молодые люди встретились и глаза их увидели друг друга, то все в этом мире для них потеряло значение, и Куаныш остановил свою армию, чтобы не огорчать девушку, и стал дни напролет проводить с ней, гуляя по берегам Золотого озера. Когда Шаньюй узнал, чем занимается его сын, вместо того, чтобы завоевывать для него земли и народы, он был просто вне себя от ярости. А когда хану Алтаю слуги донесли, с кем проводит время его любимая дочь, он просто решил навсегда запереть ее в своих высоких чертогах. Грозные отцы послали личных телохранителей, чтобы разлучить их навсегда. А они как раз гуляли на берегу высокого утеса, издалека заметили опасность. Взявшись за руки, они поклялись друг другу в вечной любви и верности, а чтобы не расставаться никогда, они взяли и шагнули с этого утеса прямо вниз. Когда же грозные нукеры, правители, подбежали к краю обрыва, они не увидели на берегу разбившихся тел, но перед их глазами в небо взметнулись две белые птицы. Это сам Ульгень обратил влюбленных за их беззаветную любовь белых лебедей. И от их любви на священной земле Алтая родилось новое племя, которое так и называется кумандинцы. А мыс этот люди с тех пор стали называть мыс Куван, что значит лебединый. И тысячи лебедей каждую весну и осень садятся на воду Золотого озера Алтенкёль, чтобы отдать дань этой священной земле и этой легенде о любви и верности.